Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас на ремонте PlayStation 4. Заявленной неисправностью не работает дисковод. Так, ну вот, кнопка залита газировкой. Снимаем нижнюю крышку. Отсоединяем провода. Так, и здесь у нас газировка. Разбираем дальше. Снимаем крышечку. Да, газировочка везде побывала. За кадром все помыл, обезжирил. И собираем все обратно. Устанавливаем блок питания обратно. Вот всю крышку я отмыл. Теперь как новая. Тебя скоро отремонтируем. Ну вот и все. Сегодня был такой простой ремонт. Спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.